Всех приветствую. Перед предстоящими выборами в США мы имеем таких пару подозрительных покушений на Трампа, где ему там вот в первом случае очень невероятно повезло, и на рейтинге очень это сказалось, прям невероятно сильно. И Трамп как бы выглядел таким неиспуганным, такой молодец, как будто все как бы идет своим чередом. Никаких медицинских служб, ничего не нужно, ничего не было. Охрана как-то себя странно повела. Очень странные такие, как будто это все отрепетировано и срежиссировано. Но никто видеозагадку не смог это решить. Вот я заметил какие-то такие непонятные вещи, хотел с вами поделиться. То есть мы имеем вот крупный план ухо Трампа, и мы видим, что там есть какое-то устройство, типа похожее на передатчик или слуховой аппарат, что-то такое. Ну вот оно вот так выглядит, и здесь идет какая-то трубочка такая. При том, что обычно в слуховых устройствах они просто как такая капсулька, там не нужны никакие трубочки или антенны, что-то такого, это не обязательно. Здесь мы имеем какую-то странную трубочку. И такое ощущение, что оно продолжается вот в ушной раковине, идет сюда. И вот здесь у нее отверстие. И вот здесь у нее отверстие. И кровь под давлением может выходить. Такое ощущение, что как будто бы это прострелили область. Но и вот этот вот Bluetooth передатчик, его довольно легко сделать. Он выглядит вот таким вот маленьким капсульком. Внутри уха человека примерно 1 кубический сантиметр объема. То есть туда резервуар можно поместить довольно легко, и такое количество крови более чем достаточно. То есть он занимает тут небольшой размер вот этот вот передатчик, Bluetooth активатор. То есть там одно вещество может среагировать с другим, и под давлением эта кровь пойдет, как будто бы пробили артерию или что-то в этом роде. И я сделал такой эксперимент небольшой, довольно грубый, просто чтобы показать, как это могло быть. Это вот томатный сок, симуляция, как это может быть. Можно встроить этот датчик и передатчик, передать с телефона, там нажать кнопочку, и оно замкнется, и будет кровь идти. Но вопрос, что вот есть какой-то выстрел, да? То есть это Даг Милс запечатлел, он фотограф президентской семьи, он запечатлел выстрел. И если должен был быть ранить президента, он должен идти вот в этом месте примерно. То есть это 5-7 сантиметров выше, и видно, что выстрел дальше от головы, там может быть метр или полметра, что-то такое. То есть это не тот выстрел, но там было 8 выстрелов, может быть это был какой-то другой. Давайте посмотрим. Здесь внимание на снайпера. У него дергается дуло, когда происходит выстрел. То есть произошло 1-2 выстрела, Трамп рукой закрыл ухо, дернулось дуло. То есть один из выстрелов был снайпера. То есть один из этих 2 выстрелов был снайпер. Дальше вот эти все еще 5 выстрелов произошло. Есть еще другое видео. 2 выстрела, он закрывает ухо. То есть, соответственно, 1 выстрел снайпера и 1 выстрел, который был запечатлен. То есть другого быть не могло. То есть это нужный нам выстрел, но вот он как-то прошел рядом и такой вот фиктивный, не настоящий. Просто чтобы показать, что что-то было. И еще мы имеем вот тоже съемка, где шевелюрой закрыто одно ухо, а другое открыто вот так заботливо.
То есть везде, где есть фотографии, видео в кепке, там у него либо оба уха закрыты, либо оба открыты. А здесь вот он освободил одно ухо. То есть такой вот момент странный. Ну и вот этот Мэтью Крукс, вот этот ботаник, вероятно, ему там предложили несколько миллионов, чтобы он просто вылез, там стал знаменитым якобы и все такое. Его охранники не трогали до какого-то момента. Ружье, возможно, у него было заблокировано, там отстреляно на несколько выстрелов. Он там какую-то роль просто вот такую отвлеченную играл. А под ним, где он находился, там была открыта форточка в здании. И во всем здании закрыто, а именно здесь открыто. И, возможно, оттуда кто-то и сделал такой выстрел, который шел около Трампа. Ну, такая вот постановка. А на самом деле у него через Bluetooth в ухе, ну, в какой-то момент человек просто активировал это вещество и пошла кровь. То есть вот и все. Всем спасибо за внимание.